логика сейчас будет продвигаться, то я вам гарантирую, что в Иране появятся силы, появятся влиятельные движения за то, чтобы сделать именно то, чего хотят избежать Соединенные Штаты. Обрести ядерную бомбу, потому что на тех, у кого ядерные бомбы есть, США не нападают. И там есть люди, которые приводят пример Муаммара Каддафи. Он добровольно отказался от программы разработки, значит, ядерного оружия. И вот некоторые наши собеседники в странах глобального юга напоминают об этом. Вот видите, Каддафи отказался, и что с ним сделали?